У меня сегодня на завтрак сырники. Уже перевернула, такие румяные. Может быть, не надо было так сильно румянить. Сейчас добавлю чуть-чуть огонь, чуть-чуть. Ну, вот сырники, наверное, все умеют делать. Творог, яйцо, муки, соли, сахар. Сюда не кладу, потому что это маме. Себе, если захочу, послаще сделаю. Ну, с медом поем или с вареньем, не знаю. Ну, я обваливаю в сухарях. Вот так вот порумянее. Рецептов нету. Все на глаз. Кстати, вот еще покажу тоже без рецепта. Капусту я замариновала. Порезала кусками. Насыпала клюквы. У меня замороженная клюква лежала в морозилке. Что там, лаврушка есть немножко, перец горошком. Ну, тоже без рецепта, потому что соль, сахар, уксус. Яблочный уксус был под руками. Яблочный уксус налила. Ну, так попробовала на палец, чтобы было так вот, чтобы посильнее было. Не то, что прям совсем есть нельзя, посильнее, потому что капуста возьмет и будет все нормально. Тоже без рецепта. Вот сделала, потому что капусты у меня много. Я ее потихонечку, чтобы она не испортилась, куда-нибудь, хоть куда-нибудь засунуть ее. Потому что съесть не могут. Замороженная еще лежит, а это то, что в доме было. Так. Вот такие сырнички получились. Там еще один дожаривается. Не вошел на сковородку. Вот такой уксус я использовала для маринования капусты. Хочу еще сказать, что вот это творожок получился из 3-литровой банки молока. Это вот последнее молоко, которое перерабатываю на творожок, потому что все теперь помаленьку. Это вот еще, наверное, по литру, когда надавала, у меня за 3 дня накопилось, я сделала творожок, в холодильнике лежал. Ну вот его быстренько пожарила, сырники. Хотя я не очень люблю жареное что-то на завтрак. Лучше все-таки каша. Но нужно было сегодня его прибрать. Я его так вот сделала, чтобы скушать. Вот так. Ну все, приятный аппетит. Меня спросили про кофе, как я готовлю кофе. Иногда молотый покупаю. Понравится что-нибудь, понюхаю хорошо в магазине, куплю молотый пачку. Иногда, ну чаще всего покупаю вот такую килограммовую пачку. Обычно я это делаю, когда распродажа в ленте. Это такая пачка, как-то, если она, не буду говорить, какой это марки, потому что это бывает разные. Так она стоит, может быть, 1000 рублей, может быть, больше. Когда распродажа, за 500 рублей можно купить килограмм. За 500 рублей килограмм это очень дешево. Это 200-граммовая пачка, обычная, получается 100 рублей. Но это очень дешево. Потом я что делаю? Я мелю на кофемолке на обычной. Вот столько я насыпаю сюда. Если я запариваю просто воду, запах какой-то, когда только смелишь, просто божественный запах. Когда я хочу просто из кулера налить, сейчас, подождите, налью. Ну, запах совсем пошел божественный. Вот. Иногда я наливаю просто из термопота, что говорю, из кулера-то. Из термопота тогда я мелю мельче. Закрываю любой тарелочкой, и вот оно настаивается. Когда я варю в турке, тогда до кипения, ну, знаете, холодную воду заливаешь, до кипения доводишь, это дольше. Но когда есть настроение, то я делаю так. То довожу до кипения, и, в общем-то, не обязательно так мелко молоть. Ну вот и все. Я тут уже откусила сырнички, они мне понравились. Варенье голубичное, то, что мне Вадим привозил с тундры. Я еще раз вам скажу приятный аппетит, потому что время 11 часов утра, и я включила уже телевизор. Я пойду смотреть одну очень популярную передачу. Попробую обнулиться. В общем, отдохнуть. Здравствуйте, меня зовут Ира Ливанчук, и я живу в деревне. Хотела поздороваться с вами с утра, когда было солнышко. Ну вот, только сейчас собралась ехать в город, и поэтому без солнышка. Но зато вот с чем. Вот. Я тут гуляла Мася на солнышке. Долго, наверное, потому что везде кругом. Вот. А я сейчас поеду в город и что-нибудь вам расскажу. Видно меня? Смотрите. Я постирала курточку свою ту, светлую. И она у меня висит на улице. Я не занесла. А мне надо ехать. Нашла курточку другую.
А она мне, смотрите, какая маленькая. Вот эти пуговицы впереди. Видите, тут молния кое-как застегнулась. Эти пуговицы вот. Ой, смотрите. Вот если я так застегнусь, то не дышать. Это что значит? Хватит есть шоколадки. Все, хватит. Все, побежала я. Вы думаете, с яйцами эпопея закончилась? То, что разбились яйца. Представляете? Видно, когда ключи у меня лежали в машине, в кармане. Они там в яйцах намокли. Я их протирала и что-то нажала. Потому что, когда я начала заводить машину, она у меня погрелась сейчас. Вот у меня же, видите, тут есть печка внутри, видите. Я ее за час раньше включила, чтобы поменьше бензина расходовать. И это... Я ее погрела. Заводить не заводится. Аккумулятор сел. Представляете? Потому что... Ой, как тут откручивать-то, господи. Потому что что-то там нажалось, и оно мигало. И от того, что мигало, это все 2 дня. Представляете? Аккумулятор сел. Там мне надо ехать, поэтому я... Что-то не в ту сторону, по-моему. Поэтому я меняю аккумулятор. Принесла хорошо, у нас такой дешевенький аккумулятор есть. Я сейчас поменяю его местами. Надо ехать. Все, ключ 10, и все поменяла. Все, пошла заводить. Выключу, а то не для слабонервных зрелищ. Слышите, все гудит. Завела. Ключ 10, 10 минут, и все в порядке. Так, ну все. Сейчас погреется минут 10, так что уже как бы... Хотя, может, и побольше погреется. Посмотрим. Ну вот, пока греется машина, я немножечко скажу, куда я поехала. Я поехала на почту, собрала 2 письма всего. Вот собрала Быковой Галине Ивановне, которое письмо потерялось. Она живет в Новосибирской области, поэтому я отправила простым письмом. А там был горох. И у меня уже один раз случай был, что горох вытащили у одной девушки. У Наташи мне очень жалко. Девушка такая хорошая, мне очень жалко. И надо как-то придумать ей отправить все-таки горох. Но это, наверное, на следующий год, потому что у меня гороха прям твой совсем. И вот Галине Ивановне Быковой горох опять не положила, потому что отправляю заказным письмом, а не самолетом 1 классом в Новосибирскую область, из Новосибирской области, представляете? И получается, что если Галина Ивановна захочет горох, все-таки как-нибудь встретимся в городе, потому что Сокур это не так и далеко. Но я же не повезу ей горох, правильно? Вот такая история. Ну вот, Галине Геннадьевне. И еще Галина Геннадьевна, по поводу заказа все-таки 2 слова еще скажу. Галине Геннадьевне хочу сказать, что я подтвердила ей заказ 8 сентября, а она мне вот месяц, говорит, назад, 2 месяца, 3, ну сколько, по-моему, 8 сентября она написала мне письмо, ну подтвердила, может быть, чуть попозже, все. Галина Геннадьевна, я вам последние свои семена отдала, потому что так не надо, я подтвердила заказ, даже если месяц назад, даже если 2 месяца назад, это не значит, что у меня все есть, понимаете? Так что вот, я отправила, но если кто-то, кому я подтвердила заказ 2 месяца назад, например, вот захочет так перевести деньги, чтобы я отправила, этого уже не будет. Потому что, ну, вот последние семена я отдала Галине Геннадьевне, а себе оставила там по 10 семянок. Так что вот, Галина Геннадьевна, вам повезло. Так, ну что, наверное, надо трогаться. Заеду в сельский совет, чтобы надо заплатить за воду и написать заявление по поводу чистить дорогу. Пока, конечно, я проеду. Пока не сильно так уж у нас прям страшно. Хотя в этом году, по-моему, 1 раз всего чистили. Поеду прям по как по целине называется.
Так, нет, наверное, неправильно я поехала. Спущусь пониже, а потом сверну на соседскую дорогу. Так будет мне удобнее, чтобы не застрять. Так. Ну все, машина нагрелась, я выехала. Время у нас 4 часа, по-моему. Нормально. Я везде успеваю, и в сельский совет, и на почту успеваю, и поеду в город. В город по делам поеду. Заеду в стоматологию. Про стоматологию вам расскажу как-нибудь. У меня какие-то ролики есть немножко про как дела обстоят со стоматологией у нас. Ну, по крайней мере, я не знаю уж как прям в городе, но, по крайней мере, то, что мне со мной приключается, я вам расскажу. Сейчас расскажу. Подождите, выброшу мусор. Так, все, выбросила. Про мусор, кстати, вот пока не забыла, скажу. У нас есть девушка одна, помощник депутата Лебедева КПРФ. Ну, как куратор в нашей деревне. Она помогает нам какие-то проблемы решать, приезжает и все такое, все. И, в общем, она нам предлагает поставить контейнеры со сбором мусора разного направления. Там пластиковые бутылки отдельно, допустим, бытовые отходы. Ну, в общем, вот это все разделять. Стекло там отдельно, вот это все. Я за 2 руками и ногами. Но там нужно сейчас куратор, называется, кажется, так, на общественных началах, для того, чтобы помогать людям разобраться, где какой мусор. Помогать, рассказать, объяснять, поставят контейнеры нам разные, допустим. И вот, если, например, найдется такой человек, куратор, который будет рассказывать и объяснять, как сортировать мусор, тогда нам поставят эти баки. Потому что это сейчас у нас продвигается. И я очень рада, что вот цивилизованно, что я за экологию, за чистоту, за порядок. Я за все за это. Но у меня, к сожалению, вот сейчас я раньше в таких мероприятиях всегда участвовала. Мне вот это нравится все. Хорошее начало. Ну, вот а сейчас, к сожалению, я не могу, потому что у меня прям катастрофически не будет времени. Да и, понимаете, не то чтобы надо настроение на это. Какое настроение? Пришел и показывай, рассказывай. Нужно, чтобы вот перло. Понимаете, а у меня сейчас как-то так настроение, сами видите. Я стараюсь что-то говорить. Говорю. Душа что-то одно говорит. Губы говорят с языком другое. Вот вообще это все, между прочим, вот Анна заметила и поддержала меня так, и я очень благодарна за тот комментарий. Хотя, конечно, я от него очень много плакала, от этого комментария. Но все равно спасибо огромное за то, что человек меня понял, мое состояние сегодняшнее. Вот. Поэтому какой сейчас куратор? Ну, я думаю, что как-нибудь все равно я буду участвовать. Я всегда любила этим заниматься, общественной деятельностью всякой, все это. И как бы и силы у меня, вот, ну как сказать, силы, желания какие-то вот остались еще в душе где-то. Может, физически уже как-то желаний не осталось. Физически желание отдохнуть. Хотя и тоже не скажу, что устаю. Вот морально что-то там чуть-чуть. Не скажу, что сломалась, но не очень хорошо на этом фронте. Вот так вот обстоят дела. Вот так вот. Так, сейчас попробую в парикмахерскую. Смотрите, мне челку постригли. Кстати, я хотела, знаете, как с вами поздороваться? Здравствуйте, меня зовут Ира Ливанчук, и я тифозный мальчик. Потому что мне постригли челку вот эту 2 недели назад. Она вообще не растет, представляете? Или луна такая была убывающая, или у человека тяжелая рука. Я ничего не могу понять. Обычно у меня за 2 недели уже длинная челка, все отросло. Представляете? А тут что-то не отрастает ничего. Так, я пошла в сельский совет, заплачу за воду, зайду на почту. Прощаюсь пока. Я уже в городе. У меня очень хорошее настроение, потому что я поменяла аккумулятор быстренько. Прям довольна. Хотя он очень тяжелый, блин. Это первое. Потом я заплатила за воду, погасила там долги, там что-то там. Я раньше показания не снимала этого счетчика для воды. Я добавляла там 10 кубов, когда 20 кубов добавляла просто и все. И они там как бы сами высчитывали, типа у меня показания. Но тут я залезла
в этот счетчик, посмотрела, она мне попросила, сказала, вы принесите мне настоящие-то показания, что же мы с вами там это, занимаемся художеством. Ну и я залезла, посмотрела на настоящие показания. Представляете, пришлось мне заплатить за 57 кубов. Ну ничего страшного. Куб у нас стоит сколько? Где-то рублей 30, не знаю. 30, если 56. Ну где-то примерно так, ага, 57 кубов заплатила. Но все равно хорошо, все довольно, что мы теперь долгов по воде нету. Вот, а свет у нас еще. А тут какая-то авария, надо объехать вокруг. Что-то стоят машины на перекрестке. Вот. Теперь надо что-то с мусором придумать. Потому что у нас же компания-то мусорная, кто знает, там в Новосибирске сменилась на экологию. И надо было договор заключать, ехать в город, а мне неохота. Куда-то ехать на какую-то улицу, что-то там писать, что-то говорить и все такое. Я сейчас какое-то приложение поставила на телефон. Смотрю, там у меня есть все, уже деньги есть, сколько денег заплатить надо нам, лицевой счет там есть, все есть. Вот сейчас еще надо спросить у кого-нибудь, если вот просто я буду платить вот по этим, ну, по вот там как что приходит мне, надо договор заключать или не надо, позвоню им, завтра уже позвоню, и они мне пусть все расскажут. Если не надо заключать договор, буду просто платить и все. Очень хорошо. Хоть немножко эти дела, немножко хвостики под... Ну, чтобы они не висели. Вот что я имела в виду. Так, а я еще не дорассказала. Я еще сходила, постриглась. Отправила вот эти 2 письма. Сходила в парикмахерскую нашу. У нас в парикмахерской нашей есть Люба. Такая девушка. Она очень хорошо стрижет. Ну, в принципе, я там стригу-то, господи, челку, да подравниваю и все. Последний раз, вот, про тифозного мальчика. Последний раз, когда я зашла к Любе, говорю, Люба, постриги мне, пожалуйста, челку. Она говорит, ну, нету, вот сейчас вот человек, и там человек, и все такое. И, короче, она меня не стала мне стричь челку, потому что ей некогда было. И я пошла в другую парикмахерскую. И мне сделали вот этого тифозного мальчика. Я сказала покороче, но все равно прошло 2 недели, челка у меня не растет. Вообще, я говорю, что то ли луна убывающая, то ли что. Оба. Эти таксисты выныривают. То ли луна убывающая, то ли рука тяжелая. Ну вот и все. И я, конечно, не пойду. Поблагодарил. Вынырнул еще и благодарит. Какой вежливый нарушитель попался. Вот. И все. И что там я хотела сказать? Ну и вот, и я не пойду больше туда, в парикмахерскую, потому что мне не растет челка после того парикмахера. И все-таки я Люба, она говорит, да вот надо записаться, ну вы позвоните, все. А я же такой человек, мне как-то записываться-то, мне надо бегом сразу сейчас и все такое. Ну я ее поуговаривала минуты 1,5. Ну, какие-то доводы довел, какие-то, ну вот, что аккумулятор меняла, там пришлось мне, и голову помыть пришлось мне специально, потому что мне даже постричься. Ну и так далее, и все. И она сдалась под моим натиском и постригла мне. Ну, подровняла просто волосы на 15 сантиметров. Так что у меня раньше косичка была, сейчас косички не будет, будет только хвостик. И все. Я купила краску красивую, покрашусь, хорошую краску, которая мне нравится, которая вам нравится, вы мне отмечали. Я покрашусь, как только настроение у меня будет. И буду опять красивая. А к Вадимовскому приезду покрашусь, вот. Чтобы не успела отрасти. Вот что сделаем. Вот. А сейчас я приехала в город. Вот уже станция метро Золотая Нива. Просто похожу. Зайду в рыбный магазин. Сейчас вот рыбный магазин называется Камшат. А, кстати говоря, вот под прошлым роликом написали, что рыба дорогая. Представляете, у нас мойва в нашем магазине, не в Марира, а в обычном магазине в Раздольнинском, мойва стоит, желтый ценник у него, то есть уже типа это, ну типа сбавилось уже, 295 рублей. Вот я хожу целый месяц, смотрю на нее, думаю, уже месяц такая цена, уже бы давно бы уже убавили бы. Я приду, посмотрю, нет, не буду покупать, нет, не буду. Представьте, мойва 295 рублей. Вот сниму фотографию, вставлю. Если сегодня зайду, сегодня вот на обратном пути зайду. Или не зайду, там конфетки вкусные. Я вот так растолстела. Прям вообще сильно растолстела. Ничего не застегивается у меня. Надо мне, наверное, это
перестать конфетки есть и сало. Что-то сало ем. Зачем я это сало ем? Насолила сало, теперь ем. Ну, вкусно, только сало получилось. Так вот. Знаете, что еще подумала насчет, почему сел аккумулятор? Что-то тут думала, может быть, у меня машина была на сигналке, а собака прыгает сзади, она достает. И, может быть, она напрыгала, что сработала сигнализация. На ключе у меня не слышно было, а там она мне тихонько поет. Поэтому, может быть, вот эта сигналка у меня и разрядила аккумулятор. Может быть, она все время что-то денькала, и, может быть, из-за этого. Теперь я вот просто на ключ закрываю машину без сигнализации. Не знаю, вот как теперь быть. В общем, или это из-за того, что ключ был влажный, мокрый, и я его протирала, может, нажала что-то, настройку какую-нибудь сбила там. Может, из-за этого, а может быть, из-за того, что собака. В общем, такие два варианта у меня. Почему у меня сел аккумулятор? Ну и я приехала домой. Показываю вам свой камин страшненький. Я почему не показывала вам его долго, даже с учетом того, что он такой вот как бы неухоженный. Я хотела отдельное видео, как мы его строили, сколько он получился, что там внутри, у нас есть фотографии. И вообще всю историю этого камина рассказать. Ну, может быть, если хотите, я подробно про это расскажу. А пока сейчас вот я приехала домой, он прогорел. Поэтому я его сейчас буду чистить. После того, как меня долго-долго нету, вот такое безобразие тут еще бывает. После дров и когда подкидываешь дрова, потому что бесконечно это происходит. Пока у нас нет газа, мы будем пользоваться камином, иначе мы не вылезем. Вот здесь такая полочка Вадим сделал, обалденную полочку. Мне так она нравится, видите. Он такую досочку, просто старую доску сделал, ошкурил и сделал. Вот там у нас лежат спички для зажигания. Здесь у нас свечки, потому что частенько не бывает света. И вот эта вот плитка, это мы привезли с Алтая, чтобы отделать камин. Но пока лежит под домом все. Ну вот такая вот история. Что еще хотела сказать? Ничего. Сейчас я буду его чистить и топить. В общем, рассказываю. Он не до конца остыл еще. Когда есть угли, и мне нужно почистить его, ну, хотя бы так немного, чтобы золу убрать, я вот так вот по краям беру, вот такой железной шумовкой и складываю сюда. Видите, как летит зола? Я говорю еще раз, мы будем пользоваться камином, пока у нас не будет газа. А потом будем пользоваться им только для уюта, для гостей. В принципе, мы его на такой случай и задумывали. Но получилось так, что он у нас очень сильно нам пригодился, и он очень хорошо обогревает дом. Поэтому и экономно получается. Железное ведро. Вот видите, там уголечки еще. Обязательно в железное ведро, потому что пластиковое у вас плавится. Видите, я не буду сегодня все чистить. И вообще золу всю я чистить не люблю. Раньше чистила все до конца, но она, зола ведь сохраняет тепло, поэтому не обязательно ее чистить всю. Это хорошо, что она еще остается в камине. Ну, когда прогорает, все очень долго держится тепло из-за золы именно. Видите, какая грязь. Мимо все сыпется, все это на шкафах, все это оседает. И мне приходится все протирать. Но не часто. Я все время себе говорю, что это все временно. Потому что газом потихонечку, то там мы все-таки обращаемся. Сейчас вот в четверг будет встреча с губернатором. Девушка одна, активистка, она будет встречаться и тоже задавать вопрос с подписями с нашими. Поэтому, ну вот что дальше? Дальше мы кладем бересту. Загорается очень хорошо, моментально. Но Вадим вот почему-то так и не научился у нас топить камин, не знаю. Очень все просто. Класть нужно так, чтобы береста была снизу. Сверху даже вот такие поленья, они даже такие загораются. Много я не кладу, потому что смысла не вижу. Будет жарко. Если я накладу целый камин, будет очень жарко. А этого нам такой задачи не нужно. Вот здесь вот открывает поддувало. Обычно оно у меня закрытое, чтобы дольше. Здесь открываем шибер.
чтобы тяга была. А потом я, когда все разгорается, когда тепло, я все это закрываю для того, чтобы горело медленнее и сохранялось больше тепло. Все, камин разгорелся. Больше делать ничего не надо. Все, закрываю. Все, и пошла. Если много положить, то вот это стекло, оно все очищается, оно пламя, языки пламени на него, ну, так вот, лижут как бы его, и получается очень чистое стекло. Ну, хотя можно и чистить. Смотрите, как можно почистить быстро. Я, к сожалению, ну, ладно, могу открыть. Еще не нагрелась. Сейчас посмотрю, видно или нет. Ну, так вот покажу. Смотрите. Вот так. Резь. Если будет, ну, вот запачкаю сейчас все. Просто покажу, сейчас вам должно быть видно. Смотрите. Видите, нарисовала рисунок. Вот таким образом можно просто почистить, и будет хорошо. А так тоже красиво. Вот так вот. Ну ладно, на этой радостной ноте будет у нас красивое обрамление, я вам обещаю. Еще покажу вам вот ту вот коллекцию, которую вы видели из Гжеля. Покажу и расскажу, для чего она нужна и как она сюда попала. Все, а вам, кому понравилось мое сегодняшнее видео, мой день, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, делитесь с друзьями. В социальных сетях можно поделиться, и где-нибудь ВКонтакте или в Одноклассниках показать, что есть такой канал. Я буду вам очень благодарна. Пишите хороший комментарий и заходите почаще в гости. Пока-пока.